Владимир Сергеевич, я абсолютно точно знаю, что закон Республики Абхазия о международных договорах вам хорошо известен. Вы юрист, квалифицированный юрист, и обратили внимание на заключение Министерства юстиции. Вам-то точно хорошо известно о том, в чем заключается основная миссия Министерства юстиции при подготовке заключений к проектам нормативных актов. Основная ее задача в рамках международных договоров заключается в том, чтобы ответить на два основных вопроса. Вопрос номер один. Принимаемый акт с какими нормативными актами национального законодательства бьется, коррелирует. И второй вопрос, нужна ли ратификация соглашения в случае, если не бьется. Вы обратили внимание на то, что Минюст перечислил определенные нормы, которые содержат иные правила, чем те, которые установлены соглашением. Подчеркиваю, иные правила, чем установленные соглашением. И вы делаете вывод о том, что из текста не следует, что Минюст дал положительный отзыв. Буду вам парировать. Парирование будет заключаться в том, что Минюст изложил нормативные акты, может быть, не в полном перечне, но обратил внимание на конкретные нормативные акты, которые не согласуются с теми позициями, которые предлагаются в рамках международного соглашения. Но ведь в этом и суть международного соглашения, которое вытекает из закона о международных договорах, чтобы при выявлении иных правил, чем установленные законодательством, направить это соглашение в Народное собрание парламент Республики Абхазия, чтобы там парламент законом о ратификации придал этому соглашению фактически форму закона, и это соглашение в части регулирования не коррелирующихся с национальным законодательством именно этим законом о ратификации приобретает форму закона и становится частью нашего национального законодательства. Поэтому в этом ключе, в ключе вашего аргумента, работа так построена, что Минюст, обратив внимание на иные правила, чем установлено национальным законодательством, делает заключение о необходимости ратификации этого соглашения парламентом. Если бы соглашение, которое мы подписали, не устанавливало бы иные правила, чем установленные законом, тогда это соглашение не нуждалось бы в ратификации парламентом и могло бы быть подписано в рамках межправительственного соглашения. Вот так я парирую на вопрос суверенитета. Очень подробно обсуждали, просто для телезрителей вы сегодня еще раз затронули. Я напомню статью 6 данного соглашения, где написано: эксплуатация объекта не может осуществляться в ущерб суверенитету, безопасности, политическим, военным, научно-техническим, экономическим и экологическим интересам Республики Абхазия. То есть само по себе соглашение включает в себя вопросы обязательного соблюдения суверенитета нашей страны. Этот вопрос я снимаю. Теперь, по поводу внесения изменений и подписания. Если начать в целом с общей теории права, вам хорошо известно, может быть, сейчас не процитирую, что из себя представляет любой договор в целом, в широком смысле. Это соглашение двух или более лиц об установлении, изменении, прекращении прав, обязанностей, такой в широком понимании этого слова. Республика Абхазия и Российская Федерация изъявили намерение подписать договор, в котором есть права и обязанности абхазской и российской стороны. Главным существенным предметом этого договора, самым главным предметом этого договора является факт передачи определенного объекта в существующих границах, где сегодня, если я не ошибаюсь, забор стоит, передать его в пользование Российской Федерации, или изменить условия передачи в пользование, потому что по факту соглашение уже есть. В этой связи я тоже как-то мне показывали эфир, говорили о том, и сегодня говорите о том, что исправление ошибок в текст этого договора на этом этапе невозможно. Я с этой позицией категорически не согласен. Категорически не согласен. Потому что, во-первых, наш закон о международных договорах в первой же статье говорит о том, что международные договоры Республики Абхазия заключаются, выполняются и прекращаются в соответствии с принципами и нормами международного права,
Здесь речь идет об общих принципах международного права. Дальше идет конкретизация. Конвенции о праве международных договоров, Венская конвенция 1969 года, Конституции, положениями самого договора и настоящим законом. То есть это специальный закон. Теперь упомянутая конвенция в статье 79, которую вы в том числе упоминали, говорит о том, что исправление ошибок в текстах или в заверенных копиях договоров. Если после установления аутентичности текста договора подписавшие его государства и договаривающиеся государства констатируют с общего согласия, что в нем содержится ошибка, то эта ошибка, если они не решат применить другой способ, исправляется путем. Обращаю ваше внимание, если они не решат применить другой способ, то есть это расширительное толкование. Вот общая теория права, применительная к этой статье, говорит о том, что общая теория нам предоставляет свободу, если есть общее согласие двух сторон, внесения изменений. Что и произошло. Что фактически произошло? Две важные вещи. Вещь номер один. Намерение абхазской стороны и российской стороны передать объект в тех границах, в которых есть, не изменился. В том числе после выявления технической ошибки. Еще раз обменялись письмами, подтвердили, что да, действительно такое намерение есть. Теперь вы говорите о том, что на данном этапе вносить изменения нельзя. Я вам привел норму международного права и говорю, что можно. В то же время, если исходить вашей логики, я должен вам продемонстрировать. У меня здесь есть две официальные ноты. Эта нота, вам должно быть, у вас должно быть на памяти это. Это нота МИДа, значит, первое, это нота МИДа иностранных дел Российской Федерации, когда Российская Федерация обращается к МИДу Республики Абхазия и, ссылаясь на договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией, подписанный в 2008 году, значит, в ходе подготовки к ратификации указанного договора в его тексте на русском языке были обнаружены ошибки технического характера. В целях их устранения российская сторона предлагает внести в текст статьи 15 следующие технические исправления. И вот одно из исправлений следующего характера. Договаривающиеся стороны в торгово-экономических отношениях обязуются предоставлять друг другу режим не менее благоприятный, чем представляется в любому третьему государству. Это серьезное внесение изменений, конечно, которое на практике было обозначено как техническая ошибка. Но что у нас, причем по датам сориентирую вас, это было 25 сентября 2008 года. Значит, на что отвечает наш абхазский МИД, Министерство иностранных дел Республики Абхазия уже выражает согласие с предложениями российской стороны по внесению исправлений. А ратификация это 25 сентября. А 27 сентября большой наш договор был ратифицирован. Если следовать вашей логике, то те изменения, которые были изменены в тот период, были незаконными, значит наш большой договор незаконен. Поэтому